Технический дизайн-проект включает в себя рабочую документацию для строителей. Дизайн-проект полный включает в себя, помимо рабочих чертежей для строителей, визуализация, которая больше для заказчика, и развертки стен, когда это сложные элементы. Иной раз для того, чтобы поклеить в правильном месте молдинги, нужна развертка. Поэтому мы же не можем обозначить вид сверху, и там вот молдинги вот на такой-то. То есть тебе нужно развернуть стену и конкретно там нарисовать, на каком она расстоянии. Справа, слева, сверху, снизу. Как правило, и есть в упрощенном таком экспресс-проект его называют. Вот экспресс-проект, вот он упрощенный, где содержится план электрики, план сантехники, потолки и стены. Все, это вид сверху. План возведения перегородок и демонтажа еще там содержится обязательно.